ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a-going home. My baby just wrote me a letter. Добрый день, уважаемые зрители, с вами канал Дневники Бродяги. За спиной у меня мой любимый походный рюкзак Raptor 80, а это означает, что сегодня я иду куда-то в поход, и не на один день, а как минимум с ночевкой. Сегодня я нахожусь в республике Хакасия, рядом с небольшим поселочком под названием Вершина Биджа. Фига нам не устраивает. Фига нам не устраивает. I gotta spend, got to get back to my baby again. Lonely days are gone, I'm a-going home. My baby just wrote me a letter. When she wrote me a letter, said she could. Здесь я бывал много раз, здесь у меня находится рядом мой лагерь, куда, собственно, я иду. Сейчас посмотреть, что там, как там, немножечко там кое-что доделать, шалашик поставить. Также это место знаменито различными пещерами. В первой части своего похода я хочу добраться до небольшой ямочной пещеры под названием Бездонка и опустить в нее видеокамеру. Мысль эта закралась мне еще года 2 назад, но все никак не получалось ее реализовать. То не бывая в этом районе, то какая-нибудь неудача меня постигает. В этот раз я снарядился получше, взял хорошие фонари, взял маленькую видеокамеру. К сожалению, не смог найти удочку. С удочкой было бы самое интересное, но думаю, без нее что-нибудь придумаю. Вторая часть похода — это испытание походного гамака от фирмы Free Solder. Подробнее все будет уже на месте, об этом расскажу, об этом гамаке. Так что не переключайтесь, будет интересно. Anyway, yeah, a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a-going home. My baby used to wrote me a letter. When she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Грибов здесь довольно много, но я приехал не за ними. Вон еще грибочек. Встретили местных жителей, они им сказали, что литр груздей в этом году стоит 100 рублей. Ну, грубо говоря, я уже 5-6 рублей мимо прошел. До пещеры осталось совсем чуть-чуть. Рюкзак у меня сегодня довольно громоздкий. На привале я все расскажу и покажу, почему именно такой большой. Там у меня и тент Егерь от Андрея Прото, и гамак. Я сделал небольшой ВКонтакте у себя в группе текстовое описание гамак. И многие читатели стали задавать различные одинаковые вопросы. Удобно ли в нем спать, как его долго натягивать, не скатываешься ли, не холодно ли в нем. Ну вот я хочу сейчас попробовать. К сожалению, хотел еще в прошлые выходные это сделать. Погода была более прохладная, хотел именно проверить так по хардторчику. 3-4 градуса всего ночью здесь плюсовая температура стояла. Сейчас, к сожалению, сегодня уже 22-23. Запарился, пока дошел уже сюда. Фух. Ну, надеюсь, ночи здесь холодные. Местность здесь особая. Это холмы, лес, скальные части, степи, все вперемешку. Получается, что степи за день сильно прогреваются, а горы много, а лесная горная часть много влаги скапливает. И поэтому вечером и ранним утром здесь либо идет дождь, либо стоит сильный туман. Ну, надеюсь, дождя сильного не будет, но хотелось бы небольшой дождика, конечно. Ну и протестировать все-таки хотелось не при плюс 15, при плюс 18, а все-таки при плюс 3, плюс 4 градуса примерно ночью, каково это спать там, чтобы какое-то свое мнение уже и отзыв сложился у меня. Ну ладно, немножко передохнул, можно подниматься дальше. Вот еще целая полянка грибов, чтобы не быть голословным, показываю. Грибов здесь действительно очень много. Прошли дожди, и грибы тут целыми полянками выросли. От этого грибников здесь сегодня очень много. Машины стоят чуть ли не на каждом километре.
по 5-6 машин. Но людей пока я здесь не встречал. В прошлый раз эту бревна здесь не было. Вот она пещера. Ну, буду готовиться к спуску. Итак, система готова к спуску. Взял штатив свой, трансформер, к нему примотал камеру, поставил немножко под углом, повесил фонарь. Все, система готова. Рабочая и готова к спуску. Как видно, идет ровно. Есть небольшое вращение. Тоже спуск камеры в одиночку здесь практически невозможен. Я не могу контролировать одновременно то, что видит камера, и куда ее спускать не получается. Так что, наверное, опять ничего не получилось. Но придется, наверное, в следующий раз с кем-то сюда идти, чтобы он мне помогал. Ну что ж, все дела возле пещеры свои я сделал. Теперь можно отправляться дальше через луг на следующую гору, чтобы добраться до лагеря. Пока материал не проверял, еще что отснял удалось, потому что здесь чуть выше. И вон там меня догоняют уже. Идут, семья, громко кричат, так разговаривает. Вот, так что пойду дальше. Сейчас спущусь вниз, перейду лог и поднимусь к своему лагерю. Перешел я поле, поднялся в гору. Жутко устал. Неимоверно жарко. Пот течет просто ручьем. Но пока переходил поле, это просто ад какой-то. Жарище прет. После тех дней, что у нас стояла чуть ли не минусовая температура, 20-25 градусов снова, когда температура наступает, это довольно трудно. Делался я по теплому, думал, что здесь все-таки намного прохладней. Оказалось, температура здесь еще намного выше, даже чем в поселке. Здесь грибы шляпками вверх перевернуты, значит, кто-то ходил не так давно здесь. Ну, надеюсь, раз прошли, значит, уже сюда не вернуться. А может, далеко еще не успели уйти. Не хочется с людьми встречаться вообще. Фух. Взял с собой воды 3 литра на сутки. Грубо говоря, мне хватит. А на обратном пути меня все-таки посещает мысль набрать грибов. Я сам грибы не ем. Дома у нас их ест только теща с тестем. Но грибов тут просто немерено. Вот пример. Полянка. Так, вот она поляночка это. Вот. Очень много грибов. Грибов очень много, но, как я сказал уже ранее, грибы я не люблю, так же, как и мед. У меня своеобразные вкусы. Кто-то может меня за это не любить. Но это не означает, что я их не ем. В принципе, еды с собой взял очень мало. 2 банки каш. Ну, думаю, если что, нарву ягоды. Здесь голубика. Вот куст. Голубичный куст с ягодой. Сейчас раскидаюсь в лагере.
Нет, к сожалению. К сожалению, это не голубика, это какая-то другая ягода. Абсолютно безвкусная. На жимолость тоже не похожа. На черную смородину тоже никак не похожа. И если что, сейчас кинусь в лагере. Пойду пособираю грибов, чтобы на завтра, может быть, позвоню домой. Спрошу, надо, не надо грибы. Может, кто-то продаст. Может, опять же, другу, который меня сюда увез. Или еще кому-то нужны. Здесь мне куковать до завтрашнего дня. Так как грибников очень много. Шалаш ставить не буду, чтобы не привлекать внимание пилением дров. Маслятки. Сколько ж тут грибов, просто невидимо. И вот, поэтому, наверное, шалаш строить не буду сегодня. Иначе все сюда сбегутся на звук пилы. А шалаш, гамак все-таки повешу. Кто-то расковырял. Ну ладно, пойду дальше сейчас уже. Лагерь, наверное, сниматься буду. Дальше чащоба непролазная. Фух. Птицы скачут по деревьям. Красотища. Итак, добрался до места. Завалился мой лежак. Или я ненадежно его поставил, или кто-то побывал, завалил его. Возможно, ветром, возможно, еще как-то. Вот, сейчас его подниму. Да, в прошлый раз, кажется, дровишек было побольше. Небольшой стенд для укладки рюкзака и другого снаряжения у меня готов. Можно располагаться дальше. Give me a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a going home. My baby just wrote me a letter. I don't care how much money I gotta spend. Got to get back to my baby again. Lonely days are gone, I'm a going home. My baby just wrote me a letter. When she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Listen, mister, can't you see I got to get back to my baby once more. Anyway, yeah, get a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a going home. My baby used to wrote me a letter. When she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Но меня без кепки видели вообще, наверное, единицы. Итак. Вау! Вот такие у меня отросли волосы за 4 месяца. Я еще бороду отращивал. Хотел посмотреть, насколько борода отрастет. Но все-таки одно дело эксперимент это в тайге проводить, а другое дело где-то, где ты работаешь. Это великая тайна. Да, кстати, у меня очки сломаны. Потому не спрашивайте, почему одна короче, другая длиннее. На сплаве с сыном я поломал дужку очков и благополучно потерял ее. Часто меня просят показать, как я снимаю свои ролики. У меня есть вот такой многофункциональный мой помощник. Монопод, трансформер, который может в 2 местах искривляться. Здесь, ну как бы сама голова поворачиваться может. Здесь у меня на ручке примотан обычный пауэрбанк, от которого сейчас даже в данный момент, если видно, вон идет зарядка. Установлен смартфон, сверху установлен дополнительный микрофон петличный, который подключен разъемом к порту. Ну, вот так вот обычно снимаю. Иду что-нибудь, например, и себе вот в таком положении что-то рассказываю. И вот так что-то рассказываю. Например, здравствуйте, уважаемые зрители, с вами канал Дневники Бродяги. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Вот так как-то выглядит. Итак, камера установлена, диапазон
определен. Лишний провод для микрофона вытравливаем. И обычно я где-нибудь закрепляю его на каком-нибудь веточке или на какой-нибудь палочке, неподалеку от того места, где буду записывать видео. Вот видно. Проводок в траве практически незаметен, и на видео его тоже будет не видно. Но разница практически очевидна. Или вот микрофон, или практически на метр телефон дальше расположен. И при записи ролика у меня всего, ну сколько здесь, один шаг до микрофона. Был бы длиннее провод, было бы, конечно, намного интереснее, но вот так примерно я и записываю свои ролики. Обещал показать и рассказать, что у меня в рюкзаке находится. Почему у меня такой объемный. Так, это подсумок с электроникой, здесь у меня подсумок с веревкой. Мой рюкзак Raptor 80. 80-литровый рюкзачочек. Итак, ну, само собой, солнечная панель для зарядки видеокамеры, шарф, сетка, он же шимаг, газовая горелка и каша, про которую я говорил, баночная на ужин. Банка кофе. Грубо говоря, это вся моя еда на сегодня и на завтра. Плюс грибы, плюс всякая добытая живность. Ну, шучу, конечно. Здесь у меня 2 шоколадки. На всякий случай. Дальше идут теплые вещи. 2 кофты. Кружка, в которой лежит еще одна банка каши и салфетка. Для того, чтобы не гремели банк особо. Так. Идем дальше. Здесь у меня гидратор лежит, который выведен на лямку. И подходим к самому интересному, самому важному. Добываем из недр рюкзака вот такой тент. Тент выполнен в рассказке камуфляжная цифра. Этот тент мне прислал мой хороший друг и великий, не побоюсь это слова, блогер Андрей Прота. Так, а давайте еще камеру вторую включим. Установка камеры во время съемки важное дело. Самое важное, потому как я этим делом и зарабатываю, да, можно сказать. Поэтому смотрим с этого угла, что мы будем видеть. А еще снизу, нет, будем видеть мы мало. Скорее всего, лучше расположить камеру будет оттуда. Так, снизу, да, не хватает. Хотелось бы как-то расположить камеру вот так. Но как это сделать? Возможно, поможет мне вот это дерево. Возможно, здесь бы на меня помогла бы, конечно, прищепка, но сегодня я ее оставил дома, чтобы не тащить в лес лишний груз. Как оказалось, мне бы здесь она пригодилась. Итак, как расположить? Так, будем сейчас придумывать. Всяких разных веревочек у меня много, я их храню в специальном подсумке. Это слишком длинная, покороче моточек. Вот. Сейчас я привяжу эту камеру к дереву. Итак, микрофон закреплен, камера пишет. С 2 камер смотреть всегда интереснее. Ну что ж, продолжим. Камера пишет, все пучком. Стенд от Андрея Прота размером 3 на 5 метров. Это сделан тент по спецзаказу индивидуальному, ни у кого такого нет. Тент Егерь из очень плотного материала. Вес у этого тента довольно прилично, почти 3 килограмма. Но я брал его для сплавов, для таких однодневных походов, где, грубо говоря, вес не особо играет роль, так как нести либо недалеко, либо недолго. Сегодня будем его испытывать. Так. Идем далее. Самое то, для чего мы сюда пришли. Тихо. Для чего мы сюда пришли. Это гамак от фирмы FreeSolder. Ждал я этот гамак очень долго. Заказал его в мае весной. Но пришел он, к сожалению, в первый раз. Точнее, он не пришел. Колышки от палатки, полезная вещь. Первый раз он, к сожалению, не пришел, пришлось перезаказывать. Вернули деньги, и вот пришел во второй раз. Ну что ж, пойдем устанавливать теперь туда. Теперь опять камеру снимать придется. Ёлки-палки. Ну ладно.
Как и предполагалось, места для установки палатки здесь практически нет. С правой и с левой стороны склон, левый к тому же еще густо поросший кустарником. Почва вся неровная, палатку здесь ставить можно, но будет не совсем удобно. Достаточного места для установки гамака здесь не так чтобы много, но есть. Я подобрал для себя вот эту березину. Одна опора для гамака будет, и вторая вот эта сосенка. Под ней, здесь у меня будет натянут гамак, под ним находится несколько кустов акации. Сейчас я их примну, ломать не буду, я всего лишь пригну другими дровами. Достаточно много всякого поваленного. Просто чтобы кусты колючие мне ночью не мешали ни вставать, ни ложиться. Просто примну. Деревьям это никак не повредит. Когда я буду уходить, я обязательно распрямлю ветки обратно. Это для того, чтобы мне здесь было комфортно ходить, подходить к этому гамаку с разных сторон. Так, ну что ж. Так, примерно я определился с места расположения. Здесь у меня будет висеть гамак, над ним будет натянут тент. Дело в том, что вот это дерево мне не то чтобы сказать мешает, но будет, хотелось бы, чтобы его здесь не было, росло бы оно где-то вот на полметра дальше. Тогда бы я смог бы натянуть полноценный тент двускатный, длинный. А так мне придется основание тента уводить к этому дереву, самый низ, делать один скат. И вторую часть тента я еще не придумал. Или выведу в землю далеко впереди, или же сделаю такой же скат и немножко на землю. Но так как здесь растет акация, скорее всего пол мне сделать не удастся полноценный. Итак, поехали. Времени у нас не так уж много, я слишком много его потратил на приготовление дров для костра, для разведки местности. Поехали. Приступим, наконец, к обзору гамачка. Итак, в комплекте идут 2 6-метровые стропы и 2 4-метровые веревочки, которые находятся у меня внутри. Стропы предназначены для натягивания самого гамака. Цвет серый. В Китае он почему-то называется хаки. Даже не хаки, а хаки. Китайцы. На стропах я сделал такие удобные себе петельки. Сейчас покажу, для чего я их сделал. Устанавливается гамак несколькими способами. Здесь имеется в верхней части довольно большой карман, куда пролазит даже рука. То есть в теории его можно установить на широкой палке какой-то. Не только на стропы. Так. Протягиваем стропы. За счет своей ширины эти стропы не дают порваться ткани. Стропы довольно широкие, массивные. Теперь нужно привязать к дереву. Привязывать гамак стоит не слишком высоко, но и не слишком низко, чтобы во время провисания не качаться попой по земле. Молния здесь имеется боковая, только с одной стороны, через которую пролазит, с другой стороны глухая зашитая часть. Поэтому заранее думайте, в какую сторону вы будете ложиться либо вставать. Так как у меня будет скат здесь глухой, вставать я буду ложиться с этой стороны. Устанавливаем молнию сюда. Когда остались вот такие концы, сейчас я покажу, что с ними можно сделать. Размотаться. Итак, концы строп я обычно фиксирую вот таким карабином. Здесь большой провис, но за счет того, что стропы несколько раз перехлестнуты друг через друга, они не развяжутся и не просядут. Теперь то же самое делаем со второй стропой. Продеваем ее через рукав. Выравниваем стропы. Натягиваем тут. На сборочку делаем гармошку. Так, идеально. Гамак туда входит прямо очень хорошо. Немножко сделаем провисание, натяну чуть-чуть в ту сторону посильнее.
Здесь я делаю нахлест сверху вниз первый раз, чтобы стропы перехлестнулись. Затем несколько раз еще перехлестываю эти стропы между собой. Снова фиксируем карабином. Раз, два, все. Итак, смотрим на провисание. Примерно по этой самой. Так, первая часть основная у нас готова. Теперь нам нужно определить, где у нас будет голова, куда мы будем ложиться спать. Туда или туда, чтобы эту часть сделать чуть-чуть выше. Внутри гамака имеется кармашек, в котором у меня лежат две дополнительные веревки для установки верхней сетки москитной. Обычно там я и делаю голову. Значит, эту часть нужно теперь перетянуть чуть выше. Итак, установлена у меня уже верхняя часть. Устанавливается она очень просто. Через специальные резинки продевается палка и оттягивается к дереву. Москитная сетка за счет этого держится. При провисании это просвет здесь увеличивается еще больше. И спать довольно комфортно. Одну сторону я сделал. Теперь я сделаю вторую часть. Как устанавливаю я? Я никогда не говорю, как делаете вы. Я всегда рассказываю, как делаю я. Складываю веревку пополам, продеваю трос, такую удавочку, и у меня остается два свободных конца, за которые могу подвязать ветку. Так, одна часть готова. Теперь натягиваем вторую часть. Забираться в гамак довольно просто. Все. Места в гамаке довольно достаточно. Лицо мое не касается сетки. Плечи тоже, поэтому комары, севшие на сетку, не будут меня кусать. Сетка довольно высокая. В общем, вещь очень классная, мне нравится. Сегодня буду испытывать ее ночью. Пару часиков полежать это одно, а спать в нем ночью холодно это совсем другое. При необходимости можно развести низовой костер на углях, чтобы он нам воздух подогревал, и будет спать, думаю, совсем шикарно. Сегодня я попробую спать в спальнике. Ну и вот штаны, футболка. Также попробую сверху накинуть тент и проверить, насколько хватит мне кислорода. Не задохнусь ли я в нем, не начну ли задыхаться, не будет ли мне слишком жарко, неуютно, некомфортно. В общем, утром узнаем, каково это будет. Итак, тент установлен, гамак подвешен. Можно спокойно дожидаться ночи. До заката еще примерно 3 часа. И так вот я там внутри обустроился. Двускатный тент. Сейчас еще немножко подтяну низ, чтобы сток для воды образован был, хотя он и так имеется. С правой стороны, где я буду залазить, ложиться гамак, он более длинный, чтобы мне было комфортно. Здесь он более крутой. И вот так выглядит внутри. Абсолютно ничего не мешает мне стоять в полный рост. Какие-то тут манипуляции производить, весить. За счет стропы с той стороны. С этой стороны, к сожалению, нет подвесов никаких, но и они имеются с той стороны. Ничего страшного, фонарик не подвешивать не придется, он будет все равно у меня лежать в кармане. Ну, в принципе, комфортно. Сейчас я сюда закину спальник, свою надувную подушку, и будем дожидаться ночи. В качестве подушки я обычно использую чехол от спального мешка. Туда складываю теплые вещи. То есть они мне могут ночью потребоваться, чтобы мне их далеко не искать, они будут мне под головой до тех пор, пока не потребуются. Например, сменная футболка и трусы, носки.
И образуется довольно мягкая и объемная подушка. Пошли обустраиваться в гамаке. Итак, спальник. Гамак уже уложен. Здесь же у меня лежит подушка. Не знаю, сейчас, наверное, камеры не видно. Слишком все темное. Ну, в принципе, будет, думаю, комфортно. Разрядилась моя маленькая камера. Так как у меня пауэрбанк запитывает телефон, я повесил солнечную панель на дерево и вывел саму камеру с обратной стороны, чтобы она снимала лагерь. Удобно, можно включать, выключать, когда что-нибудь здесь вот внизу делаешь, что-нибудь ковыряешься вот здесь вот на своем помостике. Все дела вроде бы на сегодня уже сделаны, солнце уже клонится к закату. Часа 2 примерно времени у меня еще осталось. Сейчас осталось мне только собрать немножко дровишек, еще добрать. В принципе, даже того, что у меня сейчас есть, мне хватит на всю ночь здесь костер сжечь. Пожгу я его только вечерком, пару часиков посижу немножко, на закат посмотрю, поснимаю. Прогулялся, тут старичка видел, который собирает грибы. Я как раз таки записывал момент про гамак, и он подошел, значит, пообщались с ним. Набрал всяких и маслят, и грузди, и обабок набрал. Чего только не набрал, полная лукошка, говорит, только в гору поднялся. Сейчас позвоню другу, спрошу, нужны ли ему грибы, и завтра наберу ему целую лукошко. Ну что же, настал вечер. Мухи и комары начинают доставать все более активно. Я собрал немного шиповника. Сейчас я залью его водой и буду готовить себе чай из шиповника. Пора готовить костер. Ах, как занялся. С первого раза. С пары секунд. Пусть греется чаечек теперь. В общем, от идеи с костром я отказался, потому что видно, да? Сколько 10-минутный костер создал дыма. Не особо хочется палиться, чтобы всякие сюда не ходили, не лазили. Так, разогрела себе кашу на газовой горелке, это было более скрытно, быстрее. Сейчас перекушу, и можно будет заняться просмотром роликов, которые я отснял, чтобы примерно смонтировать фильм. Сейчас прохожу операторские курсы в интернете. Честно говоря, то, что там преподают больше для малометражек, для профессиональной съемки. Но кое-что я для себя оттуда тоже взял. Вот, посмотрим, что получится. Постараюсь смонтировать этот фильм уже в новом стиле. Постоянно мне говорят, не ешь с ножа, будешь злым. Злым будешь. Почему ешь с ножа? Почему? Не знаю. В стародревние времена охотник ел мясо убитого животного с ножа. Это был некий ритуал единения ножа, дичи и охотника. А то, что говорят, будешь есть с ножа, будешь злым, это на самом деле не так. Злым ты можешь даже быть тогда, когда не ешь с ножа. Не нужно собственный мир переносить на какой-то кусок металла, на какую-то другую вещь. Если человек добрый, даже если ест с ножа, он всегда останется добрым. Наступил вечер. Лес готовится ко сну. Ко сну готовлюсь и я. Все вещи убраны под тент уже. Лежак у меня абсолютно пуст остался. И вот первый недостаток гамака. Обычно палаткой я с собой беру все свои важные вещи, там такие как видеокамеры, солнечные панели и все остальное. В общем, все самое дорогое. Сейчас же пришлось разложить внизу тент, чтобы можно было разуваться на нем и одним из краев укрыть рюкзак.
гамак я смог взять только самое необходимое. Там у меня лежит, значит, внутри гамака здесь вот у меня подцеплена камера, висит в изголовье. Там в кармашке у меня лежит фонарь, бутылочка с водой и нож. Больше ничего с собой внутрь взять пока нельзя. Он у меня еще не модернизирован, заводской, скажем так. Немножечко ленты чуть ниже приопустил, потом как на испытаниях, когда я тут ложился, я очень сильно скатывался вниз. Вот так выглядит сегодняшний мой лагерь. Надеюсь, не замерзну. Для большего комфорта решил уже перед самым сном сделать небольшую оттяжку из бревна. В разные стороны растянул ее, чтобы места было больше в этой части и было еще более комфортно находиться под тентом. Ну что же, солнышко идет к закату, ложиться спать. Скорее всего, и мне тоже пора ложиться на боковую. Минут 20 сейчас провоевал со своим телефоном. Не хочет, зараза, записывать и все. Вышел в интернет друзьям написать и супруге своей, что все нормально, фотографии отправить. Так жутко тупит. Даже клавиатура еле-еле нажимается. Нажмешь кнопку, через секунду кнопка срабатывает. Короче. И на эту тему мой товарищ Андрей Мешков, который как раз мне ВКонтакте сейчас отвечал онлайн в режиме реального времени, сказал, что вещь должна быть однофункциональной. Телефон должен звонить, камера должна снимать. Все-таки нужно покупать новую камеру, чтобы таких косяков у меня уже не было. Итак, 8 часов вечера, завалился спать. Чуть ниже опустил гамак, потому что было неудобно забираться. Примерно до уровня пояса. Термоодеяло я брать не стал. Положил его, оставил в рюкзаке. Там доставать его довольно муторно. Думаю, без него нормально все обойдется. Ну, короче, делать больше нечего, кроме как ложиться спать. Восточная сторона у меня справа, и поэтому солнце встанет часов, наверное, 5:30. Проснусь. Сейчас 8 вечера, как я уже говорил. Улегся, в принципе, комфортно. Лежать тоже удобно. Их влево-вправо никуда не качает, не раскачивает. Ну, посмотрим, как пройдет ночь. Надеюсь, будет все хорошо. Начался ветер. Стало довольно прохладно. Там без верхней крыши еще холодно. 6 утра. Светает. Итак, прошла ночь. Думаю, всех вас интересует мое мнение. Итак, что же лучше, гамак или палатка? Однозначно, наверное, на этот вопрос ответить нельзя все же. Условия разные, разные ситуации. Но вот в данный момент, если, допустим, взять, уравнять возможности, допустим, взять гамак и спальник, и также взять только палатку и только спальник, без учета всяких там надувных ковриков, надувных матрасов, пенок и всего остального, там, да, тонны одежды под собой, которую можно постелить, то явно выиграет в этом плане гамак. Мне более понравилось в нем спать. В наличии у меня нет никаких пенок, я их с собой не ношу, ни ковриков надувных, ни матрасов, ни каких-то. Поэтому я знаю, каково спится на холодной земле, твердой, да, такой бугристой местами, да, сколько бы ты не выбирал ровную территорию, это нужно приготовить, это надо вычистить ее всю. Здесь гамак нашел 2 дерева, подвязал, поставил тент сверху, все, комфортно. По поводу, можно палатку надышать. Да, надышать палатку можно. Но в палатке сколько там? 1, 2, 3 куба воздуха. А в гамаке всего там, половина куба. Надышать намного проще. Я завернулся в спальник, с головой укрылся, лицо застегнул. Мне лежать комфортно. Спина, гамак имеет принцип ортопедического матраса. То есть, как ты ляжешь, так и он примет позу, а никак не наоборот, что как гамак повесил. Но тут все зависит от силы натяжения. Я уже за столько времени, сколько натягивал его, я уже себе выделил примерную силу натяжения.
Из недостатков, конечно, можно отметить то, что вот сейчас крыши пока нет еще у меня у гамака. И раннее солнце, которое еще часов в 6 началось подниматься, да, оно все глаза светит. Ну, в принципе, опять же говорю, накрылся спальником и все комфортно. Скорее всего, из недостатков гамак проиграет в ситуации, когда вещи нужно держать внутри. То есть, ну, сейчас у меня вещи все лежат снаружи, но они находятся под тентом. Да, какая-то электроника, какая-то еще что-то может напитать влаги, может остыть. Батарейки на холоде очень сильно проседают. У меня все лежало в спальнике, телефон мой, да, пауэрбанк и маленькая камера, все лежало в спальнике, как бы все было нагрето. В палатке можно разместить больше вещей, все они у тебя под боком здесь, чтобы что-то достать, нужно вылазить из гамака, доставать. Места довольно мало, но в голове вот я сейчас лежу, примерно на таком уровне, можно положить даже небольшой рюкзачок, ну литров на 15, наверное. Еще одним, конечно же, минусом гамака перед палаткой является то, что он является одноместным. Но опять же, если, допустим, я иду один в поход, зачем мне тащить какие-то килограммы лишних палаток, когда тент я беру все равно, так и так. Либо этот, либо турпаулинский, либо мой малый походный тент. Гамак весит сколько? 600 грамм. Палатка весит 2-2,5 килограмма. Довольно крупная палатка. Можно взять, конечно, без каркаску, но это уже совсем другая история. Ну что же, поход мой подходит к концу. Выводы себе различные сделал. И по поводу гамака, и по поводу лагеря. Вот, кстати, одно удобное изобретение. Гидратор. Его можно использовать как умывальник. Телефон мой опять начал лагать, тупить. Снимать опять не получается ничего. Так что, наверное, будем прощаться. Лагерь мой собран, я позавтракал, сейчас немножко передохну перед дальней дорогой и отправлюсь в путь. Погода сегодня с утра пасмурная, хмурая, набежали облака, тучки, как бы дождя не случилось. Но я больше чем уверен, что к обеду все это дело разойдется, выглянет солнышко и снова наступит жара. Обратный путь мне предстоит проделать вот на ту гору через поле. И за этими холмами находится дорога, примерно 4-5 километров. Подвесил на рюкзак свою солнечную панель. Вот так со стороны выглядит. Но света здесь слишком мало среди деревьев. А заряд в телефоне у меня садится. Powerbank тоже там одна кнопочка мигает. Хочу выйти вон туда. Хочу выйти на восточный склон горы, чтобы немного подзарядить телефон и свой Powerbank. Здесь света слишком мало. И солнечная панель включает, заряжает телефон, но медленно. Через несколько секунд он выключается. Типа, что не хватает заряда. А выключенный телефон заряжается постоянно, но мне нужна связь. Вдруг позвонят, раньше поеду, потому что у меня сегодня супруга должна с другом поехать в Абакан еще за мясом, и после этого только поедут за мной, поэтому я должен быть на связи. Вот. Так, вроде телефон перестал лагать, я его перезапустил, может еще что-то поснимаю. Плюс поудалял старые файлы с флешки. Флешку я взял из маленькой камеры своей. Моя запасная флешка на 4 гига почему-то не хочет вставляться, не хочет работать, ее телефон не определяет. Так что вот пользуюсь двумя. А та моя 16 гиговая вчера была забита. Материал такой вроде ничего интересного получился. Ну, посмотрим, ладно. Пойду сейчас попробую туда отыскать местечко, чтобы посидеть немножко. Ну и позаряжать телефон. Превратился в навьюченного осла. Прощаюсь со своим лагерем. Вернусь сюда неизвестно когда. В следующий раз, скорее всего, только весной следующего года. Зимой. Возможно, зимой я хочу освоить лыжи, сюда приду. Но пока не знаю, поэтому... До свидания, лагерь. Спасибо тебе за то, что приютил меня на эти сутки. Но мне нужно идти дальше. Вышел на восточный склон горы. Здесь достаточно много свободного места, чтобы расположить свой рюкзак, кинуть тент и подождать, пока у меня телефон дозарядится. Вот прекрасная полянка. Солнца не видно, но этого света мне будет достаточно. Give me a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a-going home. My baby just wrote me a letter. I don't care how much money I gotta spend. Got to get back to my baby again. Lonely days are gone, I'm a-going home. My baby just wrote me a letter. When she wrote me a letter, said she couldn't live without
Ну вот, как я и прогнозировал, выглянуло солнце. Anyway, yeah, good ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Туба написала, что она с моим товарищем уже выехала за мной, поэтому через полчаса примерно они должны приехать. За 30 минут я должен успеть перейти гору и спуститься вниз к дороге. Listen, mister, can't you see I got to get back to my baby once more. Anyway, yeah, good ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. The only days are gone, I'm a-going home. My baby just a whip me a leather. My baby just a whip me a leather. Пришла смс-ка. Они уже в бюджет. Вернись сама. Ну что ж, вот и подходит мой поход к концу. Осталось пройти последние 200 метров. Я уже отсюда вижу машину, друзья мне машет рукой. В общем, спасибо всем, кто досмотрел до конца. Вы знаете, что делать. Кому понравилось, жмем лайк. Кому не понравилось, жмем дизлайк. В комментарии в любом случае что-нибудь пишем, что понравилось, что не понравилось. Что вам понравилось, чего вам не понравилось, чего вам не хватило, что следует добавить, что следует изменить. С вами был канал Дневники Бродяги. До скорых встреч. Я обожралась. Разгружайся, садись и ешь. Ну, комарики.